Зарегистрирован брак между Анастасией и Александром. Дорогие новобрачные, в жизни каждого человека бывают незабываемые дни и события. Сегодня такой день у вас, день рождения вашей семьи. Семья – это союз любящих людей и союз добровольный. И прежде чем зарегистрировать ваш брак, я обязан спросить вас, является ли ваше желание вступить в брак искренним, свободным и хорошо обдуманным. Прошу ответить вас, Анастасия Васильевна. Вас, Александр Михайлович. Учитывая ваше обоюдное согласие, которое вы выразили в присутствии свидетелей, родителей, близких и друзей ваш брак регистрируется и я прошу вас подойти к столу и подписями скрепить ваш семейный союз Уважаемые новобрачные, в полном соответствии с украинскими законами ваш брак зарегистрирован. И я торжественно объявляю вас мужем и женой. Поздравьте друг друга супружеским поцелуем. В народе издавна существует традиция в знак любви и верности новобрачных обмениваются кольцами. Я предлагаю и вам обменяться кольцами. желание молодых носить общую фамилию Калита узаконено. А теперь, уважаемые супруги, раз... разрешите вручить вам ваш первый семейный документ, свидетельство о заключении вашего брака. Я вручаю его вам, Александр, как мужу и главе семьи. Ну, понятно, что уже свидетельство о браке вручили, мне остается только поздравить. Поздравляю. Да. Дорогие молодожены, Сегодня у вас особенный день. Вы вступили в семейный союз любви и верности. Отныне вы муж и жена, жена, создатели новой семьи и продолжатели рода своего. В семейной жизни проявляй, проявляйте больше заботы, доброты, терпения и уважения друг к другу. Не забывайте и о тех, кто вырастил вас и воспитал ваших родителей. Я и желаю вам, а я желаю вам счастья, удачи и благополучия. Уважаемые родители, я поздравляю вас с Днем бракосочетания ваших детей. Пусть вам хватит терпения и мудрости помочь молодым создать крепкую и дружную семью. Пусть союз ваших детей приносит вам только радость. И сегодня я приглашаю вас первыми поздравить молодых! Золотый вечер город унаряжает, играет музыка игрока в тишине.

Ты рядом, рядом, рядом Не завидую сегодня все весны Лишь мысль нас звучит Ты рядом, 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 рядом.

Мистер и Миссис Калита. Я попрошу вас теперь, согласно обряду. Уважаемые гости, подойдите и шампанское раздайте гостям. Вот сюда. Зайдите за эту черту, за ту черту и ставьте спиной к озеру. Да, сейчас. Сейчас. И эти руки, и эти плечи меня зовут. Так, и теперь, наконец-то, свершилось. Из простой, несчастливой, холостой жизни наши молодожены перешли в новую счастливую семейную жизнь на радость родителям, родственникам и всем гостям. И я прошу вас поддержать наших молодоженов и поднять эти бокалы за вступление в брак Александра.

Нежно-нежно, нежно два кольца, обручальное кольцо. После упаковки можно ставить на стол, но только после. Двух сердец одно решение.